Перед вами вариант калитной задвижки с секретом свой чужой, который я пока не встречал на просторах интернета. Шутки ради можно сказать, что это именно тот вариант, когда гениальное выглядит просто. Обратите внимание, что отверстие в запорном устройстве под задвижку... Не круглые, а прямоугольные. Сейчас я продемонстрирую алгоритм открывания задвижки, а затем объясню, почему это именно так, и расскажу, сколько собственных подобных вариантов, какое множество вы сможете реализовать. Итак, моя задвижка открывается следующим образом. Вначале поднимаем рукоятку вертикально вверх и смещаем влево до упора. Затем опускаем вниз и смещаем влево до упора. Затем снова поднимаем вверх, смещаем до упора. И затем уже в горизонтальном положении выдвигаем полностью задвижку. Обратите внимание, что конец задвижки загнут. И если смотреть вдоль оси задвижки с этой стороны, то хвост задвижки имеет прямоугольную форму. В этом и состоит часть секрета. Вторая часть секрета содержится в самом запорном устройстве, которое в моем случае вмонтировано в стену дома и его устройство я продемонстрирую на эскизе. А сейчас еще раз покажу, как закрывается задвижка. Точно так же, только наоборот. Вначале до упора рукоятка горизонтально, потом вертикально до упора вправо. Затем опускаем вниз до упора вправо. И, наконец, снова вверх до упора и опускается. Теперь задвижка снова может быть открыта только в том же порядке, в том же алгоритме. Вверх, влево до упора, вниз, влево до упора, вверх, влево до упора и горизонтально. Что еще сказать? Моя калитка предназначена для открывания только изнутри. Но если нужно, с калиткой с обратной стороны значит в этой области надо сделать отверстие для руки чтобы можно было добраться до рукоятки задвижки. Теперь я держу в руках макет запорного устройства под задвижку калитки сделанный из картона и готов удовлетворить ваше любопытство в отношении его конструкции. Итак, открываем крышку. И мы видим содержимое запорного устройства. Оно сделано из листового металла 1-2 мм толщиной. Это касается и стенок корпуса и перемычек. Перемычки имеют прорези в разных э, направлениях. Вверх, вниз, снова вверх. Это имитация именно моего заполнения устройства. Здесь важно, чтобы на просвет все устройства, вон видите, они все имеют в середине. Вернее, они все соосны. Соосны на просвет видно. Сразу скажу, что это устройство я делал без сварки только за счет жесткости металла и потратил не так много на это времени, ну, наверное, пару часов. Отверстие произал болгаркой. Кого не устраивает степень защиты, тот может добавить сколько угодно вот подобных рубежей, причем под разным, разным углом. Сейчас я продемонстрирую. В моем варианте были прорези в рубежах, в пластинках рубежах вертикально вверх, вертикально вниз, но можно сделать прорезь и под углом 45 градусов, в одну сторону или в другую сторону, ну и также можно добавить еще один рубеж вертикальный и теперь посмотрим как работает наша задвижка вот мы ее обсовываем горизонтально потом вертикально потом горизонтально вертикально вниз вертикально вверх теперь под 45 градусов теперь снова вверх и поворачиваем вниз и как видите наша калитка закрыта, и алгоритм открывания известен только нам. Вынимаем задвижку в обратном порядке. Вверх 45 градусов, вверх, вниз, вверх, горизонтально. Если же кто-то посчитает, вот эти разновекторные рубежи недостаточными, то я бы еще порекомендовал сделать рукоятку, рукоятку э, задвижки подвижной в осевом направлении, как это сделано в тесах. И можно будет какой-то по, определенной последовательности, известной только вам, После прохождения рубежей перебрасывать рукоятку вверх или вниз. И при этом нужно знать только этот алгоритм. Ну вот то, что я мог бы рекомендовать.